Юрий кушат у снежную бабу слепили вчера, и шляпа у бабы была из ведра. Она со смахов, а руки из палки, метла из метлы, а коса из мочалки. Но только домой зашла из двора, чихнула она и сказала: пора. Ах, она мчала с горы ледяной, как серную банку гоняла метлой. Ловила снежинки, как бабочек шляпа, коса взяла за снежную бабу. Мы снежную бабу искали с утра, нашли мы ведро посредине двора, метлу возле старой беседки, морковку снегу, а мочалку на ветке. Они удивились, вот это дело, другие сказали, снежная вьюга была. А случай печально забыли, но у снежную бабу слепили. Только один мальчишка не любил, он прежнюю снежную бабу любил.